Очень комментарий. По маршу. По маршу. Прежде всего я хочу поздравить Сумы с победой. Действительно, команда выглядела здорово и полностью нас переиграла. Что касается игры нашей команды, сегодня практически игры не было. Мы проиграли во всем. В скорости, в движении, в мышлении, в агрессии, в борьбе. Ну, сегодня Сумы нас просто переиграли. И тут даже нечего говорить. из за это в принципе поражение. Прошу прощения у наших болельщиков, зрителей, которые ходят к нам. И, и в общем-то, всю ответственность за это поражение беру на себя. Вопросы есть? А отсутствие Боня. Что случилось? Бонь травмировался вчера на предыгровой. Вот. И сегодня не смог выступать. Но тут Юра Каменский достойно его заменил. Вот. То, что и действовали наши футболисты и как они действовали. Точнее, опять же говорю, тут даже не они, моя ошибка. И, и, я не угадал и с людьми, и с составом. И, в общем-то, в этих голах Каминский, в общем-то, виноват не был. То, что немножко нужно было раньше либо страхнуть. Потому что по тренировочному процессу уже было видно, что немножко после двух побед вскружила голову им. эйфория непонятная. Действительно, тут только моя ошибка. Че, вопросы вот. Главный тренер ФК Сумы сказал, что, возможно, их успех связан с тем, что ФК Полтава недооценила их команду. Как прокомментируете? Мы всю неделю говорили о том, что и команда Сумы мне всегда нравится. Это играющая, хорошая команда. С ними работает очень хороший специалист. Вот. Эту команду недооценивать нельзя. И это говорилось, и это предупреждалось, видно, где-то не постучались. ничего, будем делать выводы. Еще вопросы будут? Нет, спасибо большое. Спасибо. спасибо.